Слышишь, когда на Ригу опускается глубокая ночь, на нашем подоконнике зажигаются самые смелые мечты. Устраивайся поудобнее. Все кактусята уже давно спали и видели 10-й сон. И только Витька не спал. Он соорудил себе космический шлем из маленького дуршлага, забрался на табуретку из винной пробки и усердно смотрел в окно через телескоп, сделанный из картонного рулона от бумажных полотенец. Вокруг стояла звенящая тишина, которую нарушало лишь уютное посапывание малышей да далекая космическая музыка из сада. Это за окном стрекотали сверчки. Марс, Юпитер, шепотом и с придыханием бормотал Витька. А где-то там моя далекая планета Кактусия. Эх, мне бы только одну звездочку с неба, хоть пальчиком потрогать. Папа Колючка, тихонько наблюдая за ним, подумал: пока весь подоконник видел сны, Витька всем сердцем мечтал о космосе. Вдруг рядом завозился Дивун. Он открыл один глаз бусинку и обомлел. Прямо за окном, прорезая ночную темноту, пронеслась яркая огненная полоса. «Вжух!» прозвучало в небе. Дивун подскочил, как на пружине, и завопил на весь подоконник: «Ого! Витька! Звезда! Падает! Прямо к нам! Загадывай желание быстро!» От этого крика проснулись все. Данилка, сердито ворча, натянул на макушку простыню. «Диву, 3 часа ночи! Какая звезда! Дай поспать!» Витька от неожиданности выронил свой картонный телескоп. «Где? Где звезда? Эх, не успел!» Но Дивун уже горел азартом. В полной темноте он потащил Витьку на командный пункт к самому краю подоконника. «Ого!» — заговорчески зашептал он. «Она упала вон туда, за большой горшок с геранью. Это наш шанс. Космическая экспедиция начинается. Но там же...» Витька сглотнул слюну. «Там же территория кота. Это жутко опасно». Дивун, решительно нахлобучивая на Витьку второй дуршлаг, для надежности отрезал: «Ого! Для настоящих космонавтов преград нет. Ты же мечтаешь о звездах. Полетели!» Сашка, приподняв сонную голову из своего горшка,
только глаза закатил. Ой, мамочки! Секция лунатиков вышла на охоту. Спите уже, космонавты! А Витька и Дивун, обнявшись от страха и дрожа всем телом, на цыпочках крались мимо герани. Они заглянули в темный зазор за горшком, а там на листочке сидел крошечный светлячок со светящимся зеленым фонариком на хвостике. Заметив кактусы, он замахал им лапкой и зашипел, как рация. «Пшш! Прием!» «Ого!» — разочарованно протянул Дивун, опустив лупу из росы. «Это не звезда. Это просто жук». Светлячок виновато запищал. «Простите, ребята, если напугал. Я тут тренируюсь светить в темноте. Я вообще-то в космосе работать собираюсь, космические корабли встречать». Витька сначала жутко погрустнел, но тут его глаза загорелись ярче солнца. «Стой! Ты тоже мечтаешь о космосе? Как я? Дивун, да это же знак!» Наступило раннее утро. Горизонт над Ригой начал окрашиваться в нежные акварельные краски восходящего солнца. А на подоконнике, тесно прижавшись друг к другу, сидели трое: Витька, Дивун и Светлячок. Витька с гордостью показывал новому другу свой телескоп, а Светлячок послушно светил своим хвостиком прямо в окуляр, чтобы было ярче. «Значит, будем мечтать вместе», — улыбнулся Витька. «Ты будешь нашей личной карманной звездой, Светлик». «Ого!» — гордо подытожил Дивун. «У нас теперь есть свой собственный космос. Прямо на подоконнике. И лететь никуда не надо». Папа Колючка, глядя на эту троицу, тепло улыбнулся. «Иногда падающие звезды приводят нас не в далекий космос, а к новым, верным друзьям. Мечтайте, кактусята, и никогда не бойтесь заглядывать за горшок с геранью. Спи и ты, мой дружок, твоя звездочка обязательно тебе улыбнется. Спокойной ночи, пока-пока.